Не мысля гордый свет забавить, внимание, дружбу возлюбя, хотел бы я тебя представить, залог достойнее тебя. Достойнее души прекрасной, святой, исполненной мечты, поэзии живой и ясной, высоких дум и простоты. А так и быть, рукой пристрастной, прими собрание пестрых глав, полусмешных, полупечальных, простонародных идеальных, небрежный плод моих забав. Бессонниц, легких вдохновений, незрелых и увядших лет, ума холодных наблюдений и сердца горестных замет. Питая жар чистейшей страсти, всегда восторженный герой готов был жертвовать собой и при конце последней части. Всегда наказан был порок, добру достойный был виной.